Féodossia, c'était vraiment une visite très impressionnante. Pour moi qui adore l'histoire, toutes ces ruines du passé grec de la Crimée, c'était vraiment très bien. После целого дня на улице в Феодосии мы нагулялись, картины рассмотрели, замерзли, проголодались. В общем, аппетит себе нагуляли. Привозят нас в отель. Отельчик замечательный, частный, такой небольшой, очень уютненький. И дама такая любезная разулыбалась, администратор, как будто вот только нас и ждала. Бывает же такое, да? En plus, on a eu un hôtel particulièrement bien où les gens se sont donné du mal pour bien nous recevoir malgré les difficultés à cause de coupures d'électricité, d'un manque d'eau chaude, parce que l'Ukraine a un peu coupé l'électricité générale à toute la Crimée. Mais les gens de l'hôtel étaient bien et même le lendemain matin, le petit déjeuner était très sympa. Она нам говорит, в принципе, ужин готов. Но я вам советую сейчас пойти разложиться, принять душ и уже потом идти ужинать, потому что может не быть электричества. Но у нас-то вчера все было хорошо, мы и даже в голову не берем, что как это не быть электричеством. Ну, мы говорим, не, мы замерзли и проголодались, давайте мы сначала поужинаем, а потом уже будем своим делом заниматься. Она говорит, ну как хотите. Приходим на ужин, так все замечательно, очень все просто, но все такое домашнее, официант улыбается. Ну все, мы прям даже как-то воспряли духом. Призрак советского прошлого больше к нам, наверное, не вернется в этой поездке, все у нас будет хорошо. И тут бах, и действительно гаснет электричество. Они быстренько принесли свечи, такая обстановка романтическая. Мы посидели, поболтали, там еще парочка была из Сербии, пообщались так хорошо, разошлись по своим номерам, пожелали всем спокойной ночи. В номере вот мы заходим, начинаем раскладываться, и как-то холодно. Думаю, дай-ка я попрошу одеяло еще у администратора. Дама такая любезная, не откажет. Прихожу, говорю, вы знаете, у нас так холодно в номере, можно нам одеяло? Она говорит, подождите, у вас номер неудачный. Он у вас прямо напротив входной двери. И вот этот ледяной воздух туда прям... Да плюс в нем давно никто не жил. Он выстудился. Давайте, у меня есть резервный, я вас сейчас переселю на второй этаж. Вы же на одну ночь только. В общем, мы переселялись пока, там угнездились. Алан уже в душ пошел, выходит, говорит, знаешь, вода такая не очень горячая, наверное, сейчас все там в душе, вся наша группа моется дружно, поэтому, может, ты лучше подожди, а я хотела голову помыть, и говорю, ну да, не очень горячий-то, неприятно. Так я кофейку пока попью, только я кофеек согрела, бах, свет погас. Ну, мы видели, у нас там такая лампа Аладдина стоит, свечка в ней зажгли, ничего, кофейку попью, хорошо. Он и включится, наверное. Смотрю на улицу через окошко, а там тьма кромешная. И вот пара-тройка огонечков так загорелась, видимо, у кого генераторы есть. Ну, пойду-ка я на разведку. Пошла к администратору, спрашиваю, как вы думаете, надолго? Думаю, сколько мне подождать до душа? Она говорит, спать ложитесь, это на всю ночь. А, как это? В смысле? А помыться? Она говорит, вот я вам говорила, надо было. Ладно. Ну, из титана приволокли остывающую воду, кое-как где-то как-то что-то себе помыли, челку под холодной водой сполоснули. Ладно, пора спать. И спали уже в пижамке, потому что отопление-то не работает, и уже начал номер остывать. И, в общем, ну, одеял у нас было много, дама нам еще принесла, так что все хорошо. On a parti après vers les rives sud de la Crimée. Утром поехали на южный берег Крыма. А по дороге хорошо обследовали магазин, вина и сыр, что ли. Les gens sont très accueillants. On a fait une dégustation de vin et de fromage chez un producteur très très bien et très sympathique. Магазин потрясающий. Там прям так креативно все. И вина крымские, и дегустация небольшая есть, и какие-то сыры, и, в общем, что только нету. Мы надегустировались, ну так слегка, много никому не дали. Купили вина и поехали дальше. Потом у нас был Никитский ботанический сад. Даже зимой он, конечно, роскошен. Просто это вот такое буйство
разных растений. Нас сопровождал замечательный гид, она нам рассказывала очень-очень много интересного. Но опять же, это уже южное побережье, и снега-то уже практически нету, и как-то с температурой полегче. Но у нас были люди, которые уже заболели, где-то, наверное, третья часть группы. И мы, когда из автобуса в Никитском выходили, в ботаническом саду, они остались. Старая коза видит вот это. Она говорит, это вот что там, отдельное приглашение, что ли, вам надо? Они говорят, а мы не пойдем, мы заболели, мы не можем на улице, мы тут посидим, подождем. И... Она говорит, а кто вам разрешил подождать? Автобус сейчас уйдет, куда не ваше дело, уйдет и вернется уже встречать вас на другом конце ботанического сада. Поэтому никто в автобусе не остается. И вот эти бедняги, не холодно уже так, чтобы прям как было раньше, прям вот минус 20, но потеплее значительно. Но все это такой вот мокрый ветер ледяной, который забирается везде. И нам-то здоровым не очень уютно, а они с температурой, со ознобом, на них было жалко смотреть. Просто вот они, реально их трясло. Но делать нечего. В общем, все потащились вместе с нами по этому саду. По дороге было посещение дворца Александра III, очень необычное сооружение тоже. И в конце концов мы прибыли в Ялту. Et on est arrivé à Yalta. Alors Yalta, c'est pareil, tout de suite, ça ramène à l'histoire. В этот вечер было Рождество. Поселили нас в большом таком санатории, принадлежащем некогда Министерству обороны, ведомственный санаторий, должно быть шикарно. Оно и правда, колонны, балюстрады, все как полагается, но призрак советского прошлого вот в нем к нам вернулся, да причем во всей своей красе. Некогда цветущая вся в огнях Ялта, которая никогда не спит, я ее помню вот такой веселой, шебутной, шумной, всю ночь какие-то гуляния, какие-то песни, музыка. И сейчас вот это грустное зрелище, электричество выключили очень рано, стемнело. В центре, вот, чтобы даже выйти из нашего санатория, надо какой-то фонарик, потому что ничего не видно вообще, низги, вот совсем. И мы как-то друг за друга держась, пытаемся ногами нащупать буквально дорогу, вообще ничего не видно. Вот таким образом бочком-бочком вышли в город. Там как-то проезжающие машины фарами немножко подсвечивают, но хоть что-то видно. Добрели до центра, по дороге пытались выяснить, где какая церковь. Они говорят, нет, это надо на троллейбусе, а троллейбусы, ну, понимаете, сейчас не ходит, электричества нет. В общем, в центре что-то, какие-то освещенные пару магазинов есть, но пойдем хотя бы шампанского купим. В номере выпьем тогда, если уж ничего не работает больше. Le midi, à Yalta, on avait trouvé, la ville est très belle, on s'est promené un peu en ville et on a trouvé un très très bon resto où on a bien mangé. Par contre, le soir, on était pareil, dans un grand sanatorium et on a voulu sortir pour se faire un petit réveillon particulier. Et là, rien. Quelques petits restaurants fonctionnaient avec des groupes électrogènes, mais il n'y avait pas d'électricité. C'était un Noël orthodoxe très triste parce que pas de lumière, pas de guirlande, et en plus, on n'a pas mangé. Il vaut mieux en rire. Зашли в магазин, сидит грустная продавщица, свеча у нее горит. Она говорит, я как вам продам-то? Ну, касса ничего же не работает. Она и уйти не может, закрыть, и продать ничего не может. Вот сидит. Говорит, я без кассового аппарата работать не имею права. Вернулись в номер. Помыться мы не можем толком, воды нет, света нет.
ничего нет. У нас, в принципе, под раковиной есть такой обогреватель, который воду должен греть. Но он не работает. Администратора спросили, а вот как сделать, чтобы заработало? Она говорит, вы в уме праздники? Вот праздники новогодние кончатся, я вызову монтера. Я говорю, хорошо, а номер можно другой? Ну, если не работает, как мы 2 дня будем здесь жить-то? Она говорит, а все номера заняты. Ну, пустой санаторий, ну, пустой, одна наша группа, никого больше. Я говорю, мы доплатим, пусть это будет какой-нибудь там президентский или какой-то там, возьмите денег, мы только переселите, ну, как нам здесь? Номеров нет, сказано вам. Вот, даже не хочу комментировать питание, проживание и все такое прочее. В общем, слава богу, это было только 2 ночи. На следующий день у нас была экскурсия в такой очень романтичный замок Воронцовский. Это в сторону Алупки уже. Те, которые болели вчера, они стали более многочисленными, то есть где-то уже, наверное, полгруппы вообще на экскурсию не вышло, благо мы на 2 ночи в отеле, они там и остались. Походили по этому Воронцовскому замку, там большой парк, очень нам все понравилось, очень все красиво. Потом по дороге еще какой-то мы замок заехали, такой факультативный у нас было еще что-то так. И потом у нас был трансфер в Массандру на дегустацию массандровских вин. Вот сразу видно, что предприятие такое старинное. Дегустация была организована, ну, просто на высшем уровне. Ничего, никто никого не ждал. Мы сразу пришли, уже все расставлено в бокалах под номерами. Сомелье нам рассказывает, с чего начинать, чем заканчивать. Каждый экземпляр хорошо так сопровождает рассказом, комментирует. Но среди нас были люди, мы еще к 3-му образцу не подошли, а они уже 9-й начинают. Ну, в общем, посмеялись, но все равно это было хорошо, мы погрелись, хорошо продегустировали вина, выбрали себе, что купить, сходили в магазинчик, купили, поехали дальше. И потом у нас должно быть ласточкино гнездо. Надо сказать, Алан ждал с нетерпением, когда он увидит это ласточкино гнездо. Это же визитная карта Крыма. Это вот такое вот маленькое чудо. Подъезжаем к ласточкиному гнезду. Коза наша заявляет, так, сейчас выходим, остановка 10 минут. Осмотр ласточкиного гнезда вот отсюда. Смотрим туда вниз, фотографируем. Через 10-15 минут уезжаем. Ждать не будем никого. Ну, подожди, а вот туда разве, там народ спрашивает, говорит, ну как же, а мы же вот туда думали мы? Сейчас туда никто не возит, там закрыто все, нет там ничего. Все, через 15 минут уезжаем. Мы вышли, я смотрю на Алана, а у него прям глаза бешеного ребенка, говорит, как не пойдем, мы вот это не увидим, а там, надо сказать, куча бутиков каких-то из непонятного рода материалов понастроено, что-то такое вообще совершенно непотребное. И между ними где-то в просветах, ну, так немножко можно сфоткать, наверное. Ну, где-то так вот там, вдалеке. И самое интересное, что потом, когда мы отъехали, были места гораздо лучше для осмотра, где ничего не мешало. По какой причине она нас там выбросила вот в этой помойке, я не знаю. Вижу, мужички там какие-то кучкуются. Я подхожу, говорю, мужики, а можно как-то организовать, чтобы вот нас туда вниз свозить, потом обратно, а потом нам бы в Ливадию. Они говорят, да не проблема, 1000 рублей, и все вам будет. И туда, и сюда, и в Ливадию отвезем. В лучшем виде. Заходим в автобус, а коза уже там на первом сиденье угнездилась. Я говорю, мы сейчас вот здесь выйдем, а догоним вас уже у Ливадийского дворца. Мы никого не задержим, вы не волнуйтесь. Она говорит, минуточку, а кто вам разрешил это делать? Вот. Она мне вслед таким взглядом смотрела, я думала, она меня съест. On en a profité pour s'échapper du groupe avec Marina parce que on a voulu visiter le nid d'hirondelles et là c'est vraiment magique, on se croirait dans un conte de Disney ou un conte de Grimm. C'est vraiment un endroit magnifique et c'est vraiment la carte postale de la Crimée pour moi. On a
passé un long moment dans le palais de la Conférence et tout autour des jardins magnifiques, un point de vue splendide, et ça rappelle aussi des photos qu'on a tous vues de Roosevelt, Staline et de Churchill. Сели в машину, нас дядька отвез вниз, там сказал, говорит, ну, сколько вам тут хватит времени? 30-40 минут, ходите, не торопясь, я вас тут жду. Мы все походили, посмотрели, фотографий понаделали, так просто вот, ну, воздухом морским подышали, даже как-то и не холодно было, хотя ветрище был жуткий. И потом на этой же машинке он нас довез в Ливадию. По дороге нам столько интересного рассказал, что, наверное, мы за неделю всего этого не узнали, таких именно вот маленьких интересных фактов. Привез нас во дворец, там мы с ним распрощались, и мы пошли гулять по территории, походили, посмотрели, выпили кофе там на территории, монашки продавали чай и кофе. И когда группа наша начала выходить, мы уже прямо вот, хоп, как суслики, мы готовы, ну вот они. Вот, ну, гид нас даже взглядом не удостоила, а народ выходящий, они говорят, вы правда в Ласточкином гнезде? Мы говорим, да. А что, так можно было? Потом мы вернулись в гостиницу к вечеру, часам к 5, вот в этот жуткий советский санаторий. Посмотрели на администратора с надеждой, может быть, она как-то что-то починила. Поняли, что нет, но там народ говорит, ключи у всех номеров на этаже одинаковые, номера все свободные. Пойдите в другой номер ночью, вы помойтесь. Вот спасибо, совет идеальный. Мы так и сделали. Все, конечно, за собой потом убрали, вымыли, чистенькие, довольные. Вот так закончился наш 5-й экскурсионный день. На 6-й день у нас был Севастополь, Русская церковь и много всякого разного, но об этом уже в другой раз. Смотрите наши видео, подписывайтесь на наш канал. Пока!